Евгений, добрый день. Сегодня 19 января 2019 года. Снимаю первый видеообзор по изготовлению вашей бани. Вот у нас готова уже первая половина бани, первый колодец. Рядышком будет стоять второй. На следующей неделе рубку завершим. То есть примерно к 25 января. Вот наши пазы. Все ровненько, все по черте. Померяем, давайте диаметр. Сейчас, чтобы лучше видно, пристроюсь. Так, 26. 29, 26, 28, 26. Вот там у нас та задняя стенка, которая идет параллельно забору под косым углом. Обойдем сейчас руб снаружи, посмотрим. Ну вот она у нас идет, наша стена, больше резоуголки. Это, в принципе, видно пазы. Все плотненько прирублено. Немного просто в снегу, поэтому бревно не такое чистое. А так все прирубаем плотно. У нас первая половина. Ну и вот с косой частью вторая половина. Там у нас рубанят бревна, заготовленный зимний лес часть. Ну и остальная площадка, где рубят остальные срубы. На этом видеообзор завершу. Спасибо за внимание. До свидания.